Всем привет, новый ролик хочу выпустить. Ну, там будет немножко переделки ремонта двора старого дома, который покупал. Новый ремонт, который сейчас делаю. Вот. Ну, в дальнейшем будет смотреть, короче, что-то кому-то будет нравиться. Рад буду всех видеть. За подписку, за лайки. Как-то ну так. Ну вот я подразобрал чуть-чуть здесь. Здесь надо сейчас все прочистить будет. Ну, вот эту часть нужно будет заменить. Вот эту тоже будет вырвать сейчас. Нужно будет заменить. Ну вот как-то так. Сейчас буду все устранять это дело. Сейчас вам покажу потолок. Залази сюда на потолочную часть дома. Конечно, есть щели. Очень огромные. Если их сейчас не заделать, то будет, конечно, беда. Вот, просвет везде практически, блин. Вот, ну, дом стоял 17 лет, что от него можно ожидать? Хотя и так хорошо, ничего гнилого нету в доме, потолки не провисли, ничего. Вот. Сейчас в данный момент вам покажу боров. Наверху здесь есть повреждения, сейчас я буду их устранять. Придется все это поменять. Вот это полностью убирать, новые делать. Здесь все придется восстанавливать. Это тоже прогорело чуть-чуть. Но сейчас буду все переделывать полностью по новой. Да, еще вот здесь вот такие вот дырочки. Это все будет проливаться дождем. Нужно будет все устранить. Вот. Делаю замес, то, что вам показывал. Развалилась завальня. Сейчас я ее немножко почти восстановил. Весь этот угол. Дальше больше. В следующем углу тоже надо будет делать. Но это пока это временно. Но завальню, конечно, всю сразу не сделаешь. Часть хотя бы восстановить. Где можно замазать, доделать. Чтобы перекрыть, чтобы зимовать нормально. А уже на следующий год тогда да. Вот вам показываю. Двери установка сейчас будет производиться. Вот это будет сноситься. В данный момент вот здесь вот так вот, как я вам показывал. Стены будут шпаклеваться. Обкладываться гипсокартоном. Вот. В данный момент потолок зашивается гипсом. Потом будет шпаклевка производиться. Вот. Это как-то так здесь. В ванной все то же самое. Сначала будет шпаклеваться, потолок забираться. Гипсокартон будет на стенах. Вот эту стену сейчас буду я восстанавливать. Буду вам показывать процесс восстановления стены полностью. Буду здесь, видите, как здесь сейчас выглядит. Вот, сейчас я буду ее зашпаклевывать все, замазывать штукатуркой. Это комната для ванны. Вот дверь вам показываю, обрезал сейчас пену, еще до конца не обрезал. Сейчас вот здесь обрежу, полностью подготовлю к штукатурке. Вот это так будет выглядеть. Ну там еще это ворота будем менять тоже, в принципе, мы. Старые ворота сносить, новые ставить. Помещение
из блока. Как бы подсветки пока нету, пока так покажу вам. Здесь нужно будет все полностью штукатурить, потолки забирать гипсокартоном, полы вскрывать, наливать стяжку. Тут и нужно будет все восстанавливать. Соответственно, потом убираться будет дверь, ставиться будет новая. Ну, там показываю то, что показывал в ванной комнате. Залили стяжку. Все под уровень, под линеечку. Осталось вот эту стену еще восстановить, сделать ниши, замазать стены. Вот, замазали стены, прошпаклевали их. Сейчас будет все это зашиваться. Вот там еще не шпаклевку надо наложить. Зашли. Теперь будут утепляться стены и обкладываться гипсокартоном. Вот хочу вам показать каждый вечер. Каждый вечер я не в доме, на улице я готовлю. Сейчас в данный момент готовится супчик. Вот. Также все остальное готовится на этом, на мангальчике. Ну, стол. Так, стол как стол. Ничего особого нету. Коньячок. Ни салатиков, ничего так. Как говорится, бедный столик. Какой было и какой постепенно становится. Угу. Вот вам покажу так. Немножко как-то мутновато, блин, не включил лампочку. Но это вечером готовлю себе суп. Вот. Столик у нас, конечно, не особо богат. Ну, чем рады, то и есть у нас. Макарошки, салатики. В принципе, все на свежем воздухе намного лучше, получается вкуснее. Как говорится. Кукла. Кукла, голос. Кукла. Кукла. Столик сейчас пока еще не накрыт, не накроем. Все со временем, все по времени процесса. Как бы так.